небольшой скрытый участок, и сейчас я расскажу, что здесь не так. Вата использована Паракфас 4, вата привезена с Финляндии, за вату отдано очень много денег. Вот. Что с ней сделали работяги? На 5 ляпов. То есть никакой периметровой колбаски нету. А значит, воздух свободно будет передвигаться, холодный воздух у нас заходит из-под низу, проходит по стене и выходит наверху. Потому что у нас зазоры не замкнутые. Между листами будет гулять ветер. Просто-напросто. Вот такой вот чудо-фасад. Мы с вами рассмотрим вариант вентиляционный зазор. Это то, что рассказывают некоторые менеджеры при продаже материалов. Ребята, что мы с вами видим? Мы видим с вами, что теплосопротивление скатилось до 0,68. Но обратите внимание, вы видите, что график оборван. Он не идет дальше. А знаете почему? На этот счет я вот не помню вот какой-то пункт ДБН, но в методичке по теплотехническому расчету было четко написано еще в институте. Материалы, стоящие после вентиляционного зазора, не принимают участие в теплотехническом расчете стены. Точка. Мы, если запускаем туда отрицательную температуру, нам уже абсолютно до лампочки, какой стоит утеплитель. Вот вам ответ на этот вопрос. Никакого вентиляционного зазора там не должно быть. В одном из видео я цитировал книжку Фокина и говорил о том, что в своей книге он писал, что когда достаточно большие пустоты, за счет вот этой вот конвекции, которая там образуется, идет значительные теплопотери. Так вот, на фасаде, когда это особенно большое здание, высотка, да, какой получается эффект? Если вы подойдете к фасаду внимательно, вот утепленного ЭППС или пенопластом, вы увидите микротрещины. Так что там получается? А выходит так. Наш фасад и практически на каждом стыке может быть микротрещина. Когда ветер дует, он это все продувает. Но с той стороны у нас тепло, воздух подогревается. И если поклеили на ляпухи и оставили вот эти вот здесь зазор, из-за разницы высоты здесь и здесь, каждая вот эта трещина, это приток воздуха. А здесь мы получаем выход воздуха. Вот здесь за утеплителем создается сумасшедшая тяга. И эта тяга приводит к тому, что данный утеплитель просто отрывается. В результате того, что маленькая площадь крепежа, к сожалению. И вот эту вот картину я наблюдаю по всему Киеву достаточно часто, когда клеят буквально на ляпухи, не приклеивают лист полностью по периметру. И когда этот лист, вот я сижу здесь лоджия, и вот здесь вот на этой стене я отрывал пенопласт. Так вот, ребята, он был просто на ляпухах, вот в нескольких точках закреплен. И так утеплен весь наш дом. Понятно, что его эффективность этого утепления очень низка. Очень. Метров стен дома потребуется около 1 тонны этого продукта. Это означает, что вам будет необходим не только большой автомобиль для транспортировки 40 мешков, но также вы столкнетесь и с проблемой переноса такой тяжести. Мешки часто рвутся, а раствор рассыпается. Кроме того, разгрузка всего материала занимает много времени. Вы можете сделать маленького автомобиля достаточно, чтобы доставить все продукты на стройку. Тысяча килограммов мешков против только 2 24-килограммовых коробок клея для вспененного полистирола. Если мы хотим утеплить весь дом, то подготовка раствора займет почти 4 часа. Работать с новым клеем Titan Styra 753 – одно удовольствие. Нам не нужна ни вода, ни электричество. Лишними станут и все инструменты. Достаточно одного пистолета. Подготовка баллона с клеем к работе занимает полминуты. Единственное, что нужно, тщательно его встряхнуть, накрутить на пистолет и готово.
Нанесение раствора на одну пенополистироловую плиту занимает около минуты. В то время как нанесение клея Titan Stiro 753 всего 15 секунд. Плита с клеем весит только 0,8 килограмма, а плита с нанесенным на нее раствором более 3,3 килограмма. Забудьте о тяжести, забудьте о тяжелых ведрах. Баллон клея весит меньше килограмма. Для того, чтобы наклеить 25 плит клеем Titan Stiro 753, потребовалось столько же времени, сколько заняла у бригады, работающей традиционным способом наклейка 4 плит. Специалисты подтверждают, что новая технология позволяет работать в 5 раз быстрее, что означает, что за одно и то же время мы наклеим в 5 раз больше плит пенополистирола. Спустя 2 часа бригада проверяет, насколько хорошо приклеен пенополистирол клеем Stiro 753. Плиту невозможно оторвать, в то время как пенополистирол, приклеенный традиционным способом, легко отходит даже спустя 2 дня с момента его закрепления на стене. Стоит подчеркнуть, сила склейки нового продукта в 3 раза больше. Клей можно применять при температуре 0 градусов Цельсия, что продлевает сезон работ по утеплению зданий. Что стоит знать о новом методе крепления пенополистирола? Поверхность должна быть стабильной, ровной, сухой, очищенной от пыли, грязи, известковых отложений, масла и жира. Если мы утепляем отштукатуренное здание, нужно проверить адгезионные свойства нанесенной штукатурки и краски. Если поверхность стены слишком загрязнена, нужно ее загрунтовать. Перед тем, как начать поклейку плит пенополистирола, на стене следует укрепить начальные планки. Баллон с клеем должен быть комнатной температуры, благодаря чему мы получим максимальную производительность. Одной упаковки будет достаточно для обработки поверхности около 10 квадратных метров при температуре плюс 20 градусов Цельсия и расстояние между плитой и стеной не больше 5 мм. Если расстояние между пенополистиролом и стеной больше 2 см, дополнительно стоит использовать слой пенополистирола сантиметровой толщины. Полиуретановый клей слоем около 3 см толщиной наносится по периметру пенополистирольной плиты на расстоянии 2 см от ее краев, а также посередине плиты. Сразу после нанесения клея на плиту ее нужно приложить к стене, прижимая по всей поверхности, и выровнять при помощи длинной рейки. Положение плит можно корректировать в течение 15 минут от момента их закрепления на стене. Для того, чтобы заполнить швы между плитами пенополистирола, нужно надеть на пистолет пластиковую насадку. После затвердения клея его избыток нужно срезать ножом. Весь процесс монтажа плит гораздо быстрее, чем при традиционном методе, что означает значительное сокращение времени работ. Уже спустя 2 часа плиты можно шлифовать и соединять. Сейчас я о нем буду рассказывать. Еще раз повторю. Когда вы, точнее мастера у вас, или вы сами монтируете теплоизолирующие панели на стенку, они должны плотно прилегать, так чтобы у вас не образовывалось возможности прохода воздухом за вашим теплоизолятором, между теплоизолятором и стеной. Потому что этот воздух, он образует воздушные каналы, стена теплая, соответственно, там возникает тяга. У вас снизу, в районе там цоколя, фундамента, подходит воздух, он проходит, охлаждает вашу стенку, а ваш теплоизолятор висит просто-напросто в воздухе. И КПД такой теплоизоляции, оно не ноль, но оно стремится к нулю. Ни в коем случае не допускайте эту ошибку, потому что практически это деньги, которые выброшены на ветер. Если вы собираетесь клеить на клей, то просите строителей наносить по периметру клей, и потом в центре там несколько леп. То есть вот так искупателем он наносится этот клей, поскольку мы используем сейчас не клей, а другой способ фиксации, я не могу это показать на практике. Я просто показываю, то есть вы понимаете, на шпатель натирается клей, наносится на край панели везде по периметру.
и несколько ляпов посередине. И потом, когда вы фиксируете это на стене, то вот этот вот клей по периметру, он не дает возможности вертикально образовывать каналы. Да, там в пределах одного листа воздух будет гулять, но для нас это не важно. Главное, чтобы у нас не было тут тяги, как в дымоходе, которая будет охлаждать нашу стену. Способе, о котором я хочу рассказать. Значит, ну, это более современный, скажем, очень практичный, очень удобный способ фиксации, ну или поклейки на монтажную пену. Точнее, это не монтажная пена, а я вот сейчас покажу поближе. Сейчас попробуем, да, вот. Клей для теплоизолирующих плит. Вот он выпускается в таких же баллонах под профессиональный пистолет. Их вариантов есть много разных. И вот, собственно говоря, вот здесь вот как раз нарисован наш строитель, который правильно нанес клей на теплоизолирующую нашу плиту. Снизу полоска, посередине, сверху, ну и соответственно по, к сожалению, зеркального отображения тяжело показывать. С одной стороны и с другой. С обратной стороны тут есть инструкция на этом. Вот я его каким-то образом зафиксировал, и теперь я буду давать ему остыть приблизительно 5-7 минут. 5-7 минут у нас будет наш клей остывать. После этого я могу приступать к корректировке. То есть я могу его наклонить, прижать, приложить уровень, посмотреть, как мне надо, там, выше, ниже и так далее. Будет снимать, как мы срываем деньги и втаптываем их в грязь. Слабонервных прошу удалиться и не смотреть это. Waiting for Danny the girl is singing songs to me beneath the marquee overload. Stick left, concha, concha. Так прошло вся вата оторвана. Пенопласт уже привезли. Такой кубик 4 на 5, 4 на 4 метра точнее. И высотой, наверное, 2,5 метра. Я, наверное, как-нибудь в хороший погожий денек пройдусь по этому поселку и обязательно сниму тот ужас, который здесь творится в плане фасадов. По-хорошему мы можем здесь на пару дней, на пару лет зависнуть и переделать все фасады, которые сделаны ужасно похабным образом. Это кошмар. Так делать фасады нельзя. Такой вот Фоментин знает точно, что сейчас вот набегут идиоты, которые будут орать, что зачем оторвали вату. Можно было перемазать сетку сверху, и все было бы хорошо. Ну ничего, пока есть такие идиоты, у таких как я есть работа. До свидания.